Хотите? Купите! «Из чего бы побухать?» И сегодня мы рассмотрим несколько вариантов, из чего мы можем побухать. Например, вот этот вот, не знаю, кубок. Из него можно эпично хлестать что угодно. Можете пить хоть воду, это будет, выглядеть очень круто и эпично. Следующий у нас вот такие вот бокалы пиздюля. Бокалы-пиздюльники подходят для дамочек. Ну, чтобы, так знаешь, оттопырить пальчик, шампусик и все дела. Это другая форма бокала-пиздюльники. Более вытянутая для более извращенных дам. Сейчас разберем, Следующий дам у нас коньячный бокал. Для... не знаю для чего, но, ну, наверное, вы догадались. Для коньяка, для чего же еще. Дальше у нас идут какие-то ущербные пивные бокалы. Ущербный пивной бокал очень быстро бьется, особенно об голову друга, если он немножко перебрал. Потом у нас идут метательные стакашки для виски. Почему метательные? Ну хорошо лежит в руке, это хорошо полетит. В голову прилетит не обрадуешься. На этом на сегодня все.